Угу. Полетели. Вышел в канал. Червячка там чуть копнул. Хочу окуня попробовать. Вчера ходил на спиннинг. Сейчас вставлю вам тоже. 2 судачка. С сыном ходил. Небольших. Может по 200. Пустил их. Тут сейчас в канал вышел. Хочу попробовать. Посмотри, давно уже не был. На карася не хочу идти. Вода вроде чистая. Посмотрим. Мусора, правда, много. А вот там на перекатике сядем. Деревья валяются. Пойдешь. А на одну взял поплавочную. Попробуем. В поисках окуня. Уже место заросло. Встретил там мужик на карася вышел, говорит, дня 2 сидел назад, таких 2 карася и больше ладошки вытянул и все. Колючки. Попробуем. Вода поднята, да. Течения большого нет. Воду подняли. Уже камышом заросло нормально. Аккуратно, можно упасть. Червяк в магазин вчера зашел, нет червяка, елки-палки. Утром встал, сейчас часов 8 утра. Думаю, пойду копну. Везде все сухо. Дождей нет. Короче. Тут еще перекаты забрали. Я и забыл. Да, уже разобрали перекатные. Ну ладно. Все равно мы попробуем. Туда покидать. Тут попробуем. Там штук 5 можно копнуть червячка. Сейчас попробуем. Отдел половинку. Червяков нема, будем экономить. Попробуем. Какие-то летают. Малек он прыгает. Малек прыгает. Окуня нет. В воду не хочу заходить. Поднялась сильно, то мы вот там стояли где-то, вот так, понял, кидали. Это вода сильно поднялась. А сейчас даже вот сюда входить нельзя. Там бач зацепы такие нормальные. О, поклевка вроде. Только что. Не, может быть камень. Или спускалась. Да. О, все. Вот так вот пробуй вытягивать. Там, як понял, як этот идет, понял? Яма. Да, як яма, понял. И получается, когда тяну его,
Что? А, тебя тогда не было. Когда? Там у Назара, мы, короче, на даче, там такой есть пирс, там где вот такой же резкий, это обрыв, там вот эти вот, типа ступеньки вот такие из камня, и там резкий обрыв. Если там рыбачить, так вот далеко закинуть, то ты сразу залетишь в этот обрыв. Там рыбачить только на другом пляже, потому что там видно этот обрыв. И ты кидаешь дальше, и когда уже рядом, поднимаешь и это. Грузик, конечно, побольше, понял, было вообще бы хорошо. Надо перевязывать. Да? Ну, я ж тебе говорю, чтоб не хватанул, братан. Еще окунчика надо. А щука может? Водичку забирать. Щуку тут сколько раз ни разу не видел щуку. Судачок, окунь, да. Говорят, и там на Зареченским мостом есть. А ветер сильный, непогодные условия для рыбалки. На спиннинг. А? Вот такой вот судачок взял. Сам снимешь, сыночка? Мы выпустим его, бо маленький сильно. Чего? Давай, учись. Давай, папа поможет. Чтоб мы его не мучали долго, понял? Держи. Да, ну прошу, насквозь. Ай, у тебя острые вот эти штуки. У меня там все в крови. Аккуратно, а ну держи. Камеру подержи, папа сейчас. У меня там все в крови во рту. Ничего страшного. Да я отпущу. Давай, На, давай. подожди. Держи, нормально возьми. Не бойся, он не укусит. Вот кидай тоже, чтоб словить, сына, чего? Камушка что-то. Да ничего. Зацепился? Невезение. А, ну оно где-то там, может, встанешь на этот. Пап, может, тут сюда Да, встанешь? тоже все тоже. Опять оборвешь? Ну да. Пап, мы так за это время все. Что? Порезался? Ой, я не зацепился, что ли? Не вроде. Ты оборвал уже? Да. А, это капец. Это уже второй раз ты оборвал. Все, ты вытащил? Да. А, ой. Открыть катушку. Да я забыл. Именно где? А, вон. Там.
Пап, иди сюда. Тут вот. Запутала? Или просто я скину. Я просто не Все знаю. нормально. Все уже. Пап, камера включена? Да. Угу. Не, нормально. На воду. Ну все, смотри, тянет, папа тянет. Тянет? Кончик, наверное, да. Я Да не, фиксун бы работал. Ого. Такие самые, просто чуть больше, чуть больше, да. А ну-ка посмотри. А, нет, меньше. Не какой. Тихо. Не урони его. Вот там подержи. Стой. Просто той не так был палка, да? А если он укусит? Че? Ну, у него же зубы. Надо было Палец плоскогубчики Ой-ой-ой. надо достать. Давай я тебя достану. Да уже все. Хорошо заглотнул? Да не, главное, чтобы его сейчас спасти. Нам еще рыба надо. Блин, за Толстый жабру, какой. блин, елки-палки. За жабру? Ладно. Да вот нет, сейчас. за жабру можно еще и спасти. Не хочется его забирать, блин. Плоскогубцам внимания не взял, папа А, Больно? ну да. А я же говорю, укусит. Вон там, 4 пачки. Получается, зацепка глубже. Открывается, понял? А это, крючок остается, да. Не понял. На грузик цепляю поводок. Разрыв 2 килограмма. Понял? Да, вырвал и все. Тут обушки, тут штуки вылезли, понял? Это начинается вот. Я там костюм с Валерой закажу, блин. Один костюм стоит 2800, а если пару заказывать, ну, сильно не сильно. Еще 900, да. Ну, что, офигенно.
Иди. Пап, как думаешь, А? если я кину вот так, то я зацеплюсь? Не знаю. Да, Попробуй. не зацепить. Зацепился? Дальше не знаю. А, нет. Ладно, ладно, что-то странное. Где он? Этот ветер, блин, он хочет, чтобы мы зацепились. Зацепились? Пап, цени, потому что я с тобой зацепилась. Пап, тяни, потому что я с тобой зацепился. Да?